Вот и осень пришла. Дождик капает. А мы все строимся и строимся. Да, терпения уже мало. Терпения уже мало. Опа. Вот так вот. Раз и все. Ну вот мы обрешетили потолок. Остался муверлат. Да. А, ровненько. Раз и все. Не надо ничего там вымерять, ничего. Вот струну сделал на саморезах. И все. И как струнка пошла. Здесь пока еще не закручено, потому что лестница еще на второй этаж будет. Ну, красота. Коровки там у меня пасутся. Вон они, коровки. А конек? Конек уже ушел. Да, конек-то ушел. Со второго этажа, конечно, здесь. Такое все. Старая банька наша. Вон она какая. С летним душем. Тут примыкание идет к веранде. Все, дождь идет. Осень началась. Будем строить под дождь. Ну а что делать? Нам не привыкать. А как привыкать нам? Привыкай, не привыкай, строить надо. Сейчас вот надо муверлат выставить. И крышу. Иначе это все. Вся эта работа, если будет дождь, снег, все это будет. Это коту под хвост. Сделаемся. Мой-мой. Всем спасибо. Всем пока.